Что я возьму в Перекрестке, как нутрициолог, скинувший 30 килограмм? Не во всех магазинах есть, но в Перекрестке бывает. Это кедровые орешки. Вот их нужно обязательно взять. Во-первых, они снабжают омега-3, 6, 9, витаминами группы В, Е, что положительно влияет на ваши волосы, ногти и кожу. А еще они на долгое время насыщают и помогают контролировать уровень сахара в крови. Вы можете добавлять их к салатам, к соусам, в общем, куда найдете, туда и добавляйте. Я лично делаю с ними офигенные блинчики с протертой клюквой для того, чтобы еще и отечность снять. Рецепт будет в профиле.